Всем привет, я Осми, и сегодня будет такой обзор плюс распаковка на Howlin' Wolf Трипетерия. И вот выглядит она вот так. Купила ее сегодня в детском мире, сегодня 29 число, 2014 год, 5 часов. Вот, это Howlin' Wolf, она из семейства Вульфов, и это самая новая коллекция, и с ней идет такой подносик и еда. Хот-дог с молоком. Вот. Ну, давайте ее открывать. Открываем клапаны. И вот, мы ее вскрыли. И давайте же раскреплять. Далее голова. Все. Вот такая малышка Howlin. Вот. Мы ее пока что посадим. И мы крепим ее вот этот подносик. И он как-то закреплен. Вот. Снимем пока что резинку. И открываем. Такой вот подносик. И есть черепок Monster High. Вот хот-дог такой. Мы положим сюда. И молоко. А задний фон крепкий вот такой. И перейдем к самому Howlin'. Howlin' идет без подставки, без расчески. И она может даже стоять сама. Сейчас. Ну, вот она, короче, там будет стоять, но попозже. Итак, у Howlin' вот такое миленькое лицо, у нее розовые тени и, как сказать так, лиловые губки. Вот. Ручки у нее, как всегда, жестовые. Извиняюсь, резиночка осталась. Вот такой жестовая ручка, фирменный. Также тут есть у нее браслетик с шипами. И тут, по-моему, 3 слоя. Да, цвет у Howlin' розового цвета с голубыми прядками. Потом у Howlin', конечно же, есть значительное ушко, которое загнутое. Это видно, что она самая младшая семья Вульфов. Маечка у нее в розовых и желтых тонах.
и пятна у нее, как бы ее следы. Она ей даже, может быть, поцарапала. Вот. У нее есть рукавчики, они черного цвета. Все хорошо, волосы довольно-таки мягкие. И у нее прическа так в хвостик немножечко сделанная. Все ушки, как всегда, немножечко резиновые. Там в ушке есть дырочка, но нет сережки. Коллекция не очень богата украшениями. Но из украшений есть только браслетик. Вот он. Туфли у нее, как сказать, так, кеды на платформе. Вот они. Сникерс они называются. Вот. И у нее здесь будто развязанные шнурки, как нарисованные на коробочке. Также в этой коллекции входили Дракулаура, Клео и, конечно же, Хоулин. Называется это Крипитерия. Юбочка у нее в синих розовых тонах и сам фон юбочки черненький. Да, ну, конечно же, у нее такие маленькие ножки. Все хорошо сгибается. Вот. И у нее здесь вот, если можно приглядеться, то там есть ее лапка, сердечко, как сказать, там даже можно сказать, что тут какая-то скрепка поломанная. Навряд ли это видно. Чипок Monster High. И здесь написано Hoot с опусиком. Вот. Но здесь то же самое, только тут написано I love you Monster High. Куколка очень хорошая. У меня тут в волосах остались даже эти штучки, которые не очень приятно видеть. Прическа у нее все хорошо. Только у нее эта штучка осталась в голове, которая она была прицеплена к коробке. Ну, с Холишей мы уже разобрались. Теперь давайте перейдем к ее аксессуару. Аксессуарчики у нее, как вы знаете, я вам говорила, поднос голубого цвета. И тут нарисован герб Monster High. Вот. И тут есть промежуток, чтобы сюда все положить. Здесь нарисованы какие-то циферки, а так он полностью голубого цвета. Также с ней в комплект идет хот-дог рыжего цвета с какой-то начинкой, даже розовой, могу сказать. И там какой-то соус. Положим ее сюда. Также у нее есть молоко. Вот оно. И там нарисован черепок и с ушками. Как бы там коровка у них. И там перекрещенные две косточки. И вот так вот он выглядит такой формы. И вот наша Паулиша. Сейчас мы ей дадим подносик. Ну, не держится. Потом. Ну все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.